Эфир Абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Амшейкшара. Здравствуйте. А сейчас коротко о главных темах. Сергей Кириенко оценил медиацентр имени Говорухина в Абхазии. Новый комплекс «Мы вместе» стал инновационной площадкой для развития молодежи. В Абхазии открылся международный гастрофестиваль «Кофейная волна». Экспозицию посетили Бадрагунба и Сергей Кириенко. Олег Барцыц представил потенциал Абхазии на международной ярмарке в Сирии. В Доме Москвы в Сухуми торжественно открыли общественный центр «Мы вместе». Мероприятие посетили президент Абхазии Бадрагунба и первый заместитель руководителя администрации президента России Сергей Кириенко. Они ознакомились с работой мультимедийного комплекса, а также встретились с резидентами центра. Подробности в репортаже Шазины Ханагуа. Глава государства Бадрагунба и первый заместитель руководителя администрации президента России Сергей Кириенко начали визит с осмотра выставки, развернувшейся у входа на цокольный этаж. Ее открытие пришлось на особую дату – 27 августа, День кино. Поэтому посвящение Станиславу Говорухину звучало особенно символично. Режиссер, актер, сценарист, продюсер и депутат Государственной Думы Говорухин оставил заметный след не только в истории российского кино, но и в общественной жизни. Выставка стала данью памяти мастеру, чьи фильмы продолжают говорить со зрителем сквозь время. Фильм Станислава Сергеевича «Вы знаете женщину», он посвятил, если помните, такая цитата, нашим мамам и бабушкам посвящается. И вот дальнейшие свои фильмы он посвящал женщинам. Артистка, открывая при этом звезды. Продолжили экспозиции, посвященные абхазскому кино. От золотого фонда советской эпохи до смелых работ молодых режиссеров. Отдельное место заняли фильмы, снятые в Абхазии. Это картина «Время счастливых находок», которая была снята по мотивам рассказа Фазиля Искадыра, где он сам в коротком эпизоде снялся. Вот, это хорошая была картина. Картина «У самого Черного моря» 1975 года. Да, здесь на фотографии изображена Зизагова. Довольно-таки была сильная картина. Сильная, я помню. Далее участники осмотрели мультимедийный комплекс, в состав которого входят аудио- и видеостудии. Площадка полностью соответствует современным профессиональным стандартам. Было отмечено, что комплекса с таким уровнем оснащения для видео- и аудиозаписи нет даже в Москве. Бадрагунба и Сергей Кириенко знакомились с работой комплекса, посетили студии и аппаратные. На момент визита там уже проходила запись музыкальных произведений. Моей мамы сегодня день рождения, я сейчас отправлю. Затем состоялась встреча с резидентами общественного центра «Мы вместе». Цель мероприятия – познакомиться с их проектами, а также обсудить планы и отдельные механизмы реализации инициатив. На конкурс поступило более 80 заявок, 69 от абхазских физических и юридических лиц, 11 от российских общественных организаций. Наибольшим спросом пока пользуется видеостудия для подкастов. Поступило 20 заявок. На втором месте студия звукозаписи – 12 заявок. Видеостудия с открытым видом – 11 заявок. Также активно бронируют лектории, форум-залы, коворкинги и выставочное пространство. В целом все функциональные зоны уже будут задействованы по плану. Амра Начкеби стажируется на позицию режиссера в центре «Мы вместе». Приятно удивлена тому, какое здесь высокотехнологичное оборудование, лучшее. Здесь 4 студии звукозаписи для видеоподкастов. Также, я думаю, это единственная студия и во всей России, и в Абхазии, которая стеклянная, которая у нас есть на крыше. Я думаю, многие уже успели там побывать. Большинство проектов, поданных на конкурс, имеют медианаправленность. Интервью с ветеранами СВО, деятелями культуры, разговорные шоу на тему семейных ценностей и исторической памяти, подкасты о туризме и фитнесе с размещением на платформах ВК, Ютуб, Инстаграм, Ютуб, Телеграм.
У нас были курсы для абхазских ломов, организованные нашими друзьями интеграции. И здесь у нас тестируют, как не терять самообладание во время агрессивного интервью. Это необходимый навык для лидера общественного мнения, чтобы не спровоцировали, чтобы не терять свои мысли и донести то, что хочешь сказать обществу. Очень понравилось, а потом в кулуарах наши ребята рассказывали друг другу, вот какой классный навык, вот какой хороший эксперимент, вот бы в Абхазии такие же курсы провести. Я тогда пообещала, что что-нибудь придумаю, потому что я работала 25 лет на телевидении, записала множество интервью. И как только появилась возможность подать заявку в центр «Мы вместе», конечно, как учили в МНМ, я не упустила эту возможность и подала заявку, и нас приняли. Спасибо большое. Огромное спасибо Бадра Зурабович, Сергею Владиленовичу за это и всем причастным. Я хочу призвать всех креаторов Абхазии по-настоящему включиться, и отсюда можно Абхазию показывать в совершенно новом ракурсе, с новых каких-то сторон, заявить о себе по-другому и в России рассказывать об Абхазии, и в мире рассказывать об Абхазии. Музыкальный блок представлен сольными исполнителями и коллективами, которые планируют записывать свои альбомы, используя возможности центра. В сфере предпринимательства заявлены тренинги по финансовой грамотности и кредитованию. Глава государства поздравил всех участников встречи и назвал это событие историческим. Он подчеркнул, что это уникальная возможность создать необходимые условия для талантливых людей. То, что мы сегодня видим, это не просто пространство, это возможность реализовать и расширить свой кругозор своих коллег. То, чем вы занимаетесь, охватывает миллионы. Только один проект, о котором здесь говорили, футбольная лига, охватывает миллионы людей. Это как раз-таки продемонстрировать нашу страну, прорекламировать ее, учитывая, что основной нашей отраслью экономики все-таки является туризм. Сегодня необходимо бороться за каждого туриста, за каждого человека, который, безусловно, вносит свою лепту в экономику и в сохранение нашей государственности. Это очевидно. И в этом плане эта задача как и государства, так и общества в целом. Поэтому считаю эти проекты очень важными. Сергей Кириенко попросил сохранить принцип «Мы вместе». Не должно быть отдельных российских и абхазских проектов. Все инициативы должны реализовываться совместно. Вторая его просьба – обеспечить прозрачный и открытый конкурсный отбор, основанный на честной и справедливой системе. Хочу сказать, что под все эти проекты, в том числе, которые сейчас звучали замечательные, у нас открывается, кроме самого пространства дома «Мы вместе», центра «Мы вместе», у нас открываются и все механизмы финансовой поддержки. То есть с 1 сентября принимаются заявки на специальный конкурс Фонда президентских грантов. Да, напомню, что у нас и все жители Абхазии, и организации, и творческие, и общественные абхазские могут принимать участие во всех грантовых конкурсах в России. Это специальное решение президента, оно принято только для Абхазии и Южной Осетии. То есть общий конкурс, там у нас все-таки фонд президентских грантов, это больше 10 миллиардов рублей каждый год. Да? Там, если все вместе, фонд президентских грантов, фонд культурных инициатив, институт развития интернета, это десятки миллиардов, да, и они все доступны. Но помимо этого в фонде президентских грантов опять выделено 150 миллионов рублей, которые только для Абхазии. На площадке центра будут активно работать институты системного партнерства в сфере культуры и гражданского общества, креативных индустрий, фонд президентских грантов, президентский фонд культурных инициатив, институт развития интернета, ОНО интеграция, ОНО креативная экономика и другие. С учетом планов этих институтов до конца года запланировано к реализации на площадках центра более 120 проектов. Шазина Ханагуа, Камила Джопуа, Абхазское телевидение. Бадра Гунба и Сергей Кириенко открыли арт-объект «Древо дружбы» на участке набережной Диаспуров. В центре комплекса они лично посадили дерево, символ братских связей двух стран.
Гранитный ансамбль выполнен из камня, добытого из Свердловской области. На скамье закреплены 15 памятных табличек с именами выдающихся абхазских и российских деятелей культуры, науки и просвещения. Церемония посадки дерева дружбы в центре арт-объекта стала символом продолжения добрых традиций, взаимопонимания и сотрудничества между народами двух стран. Бадрагунба и Сергей Кириенко осмотрели светомузыкальную подсветку набережной Диаскуров. В осмотре принял участие глава администрации города Сухум Тимур Агрба. Светомузыкальная подсветка набережной уже готова к демонстрации. В настоящее время ведутся финальные работы по ее доработке. В перспективе набережную Сухума планируется объединить в единую светомузыкальную систему из 17 позиций. 10 точек уже реализованы, еще одна находится в работе. Подсветка может регулироваться по времени, что позволит жителям и туристам приходить в определенное время и любоваться уникальной подсветкой побережья Сухума. Проект реализуется при помощи Нижнего Новгорода. Делегация Республики Абхазия во главе с вице-премьером Джансу Хамнанба приняла участие в церемонии возложения цветов к вечному огню у мемориального ансамбля «Монумент славы» в Новосибирске. Участники делегации почтили память воинов-сибиряков, погибших в годы Великой Отечественной войны, и возложили цветы к вечному огню. Вице-премьер Джансу Хамнанба отметил, что абхазский народ с глубоким уважением относится к подвигу советских солдат и подчеркнул важность сохранения исторической памяти для будущих поколений. В рамках визита абхазской делегации в Новосибирск вице-премьер Абхазии Джансу Хамнанба встретился с ректором Новосибирского государственного университета экономики и управления Павлом Новгородовым. Главной темой переговоров стало развитие двусторонних связей в научной и образовательной сферах. Новосибирский университет – один из крупнейших экономических вузов в России. Джансу Хамнанба подчеркнул высокую заинтересованность республики в подготовке квалифицированных кадров. Руководство университета выразило полную готовность к совместной работе с образовательными и научными центрами Абхазии. Я думаю, что и для вашей республики тоже эти вопросы, подготовка кадров являются интересным. И при наличии взаимного интереса мы открытый вуз и готовы по любым вопросам в нашей сфере компетенции, за что мы можем отвечать, гарантировать качество, профессиональный подход, мы готовы в этом принимать участие. Я уверен, что наш Абхазский государственный университет тоже наверняка вам известен. Его возглавляет наш великий математик мирового уровня Олег Алексеевич Барамия. И я думаю, что если вдруг у вас возникнут какие-то планы по совместным программам, мы со стороны правительства окажем всяческое содействие для того, чтобы вам помочь. Туристический потенциал Абхазии и перспективы развития взаимного туризма Джансу Хамнанба обсудил с министром экономического развития Новосибирской области Светланой Шарпов и представителями туристических компаний региона. Представители туристических компаний выступили с инициативой провести День культуры Абхазии в Новосибирске, что позволит жителям региона ближе познакомиться с культурой, традициями и туристическими возможностями республики. Кроме того, в ходе встречи обсуждалась возможность организации рекламного тура для представителей туркомпании Новосибирской области в Абхазию, чтобы они смогли на месте оценить инфраструктуру, достопримечательности и условия для отдыха. В столице Сирийской Арабской Республики состоялась торжественная церемония открытия Дамасской международной ярмарки. В церемонии открытия принял участие президент Сирийской Арабской Республики Ахмад аш-Шара. Абхазию на торжественной церемонии представлял глава делегации министр иностранных дел Олег Барцец. В своем выступлении сирийский лидер отметил важную роль ярмарки в восстановлении торгово-экономических связей, привлечении инвестиций и возвращении Сирии в региональное и
международное экономическое пространство. В текущем году особое внимание в рамках ярмарки уделено развитию международного торгово-экономического и инвестиционного сотрудничества. В первые дни работы проходят деловые встречи, переговоры с участием представителей официальных делегаций, предпринимательских и инвестиционных кругов. На 63-й Дамасской международной ярмарке начал свою работу павильон Абхазии. Экспозицию знакомит гостей с культурой и традициями, продукцией местных производителей, а также туристическим и экономическим потенциалом республики. Национальная символика и традиционные архитектурные мотивы, использованные в интерьере, подчеркивают ее яркую самобытность. Важной частью программы стали выступления абхазских артистов. Абхазское хореографическое мастерство показали заслуженные артисты Абхазии Шарах Абгаджава и Дмитрий Турчу, а также артисты государственного ансамбля песни и танца имени Царгуш Лана Чанба, Миранда Барцыц, Аслан Гварамия и Ливар Сахаразия. В программе делегации не только культурная часть, но и переговоры с представителями ведомств Сирии и международных делегаций. Ежегодно в преддверии нового учебного года Министерство просвещения Абхазии проводит курсы и семинары для учителей, предметников и руководителей методических объединений общеобразовательных учреждений. Целью данных семинаров является обмен знаниями между учителями и методистами. В этом году в курсы посетили более 300 преподавателей со всех районов республики. Участники обсудили актуальные вопросы педагогики, новые методики обучения, современные образовательные технологии, способы повышения эффективности учебного процесса. Особое внимание было уделено вопросам подготовки к новому учебному году, планированию работы и анализу результатов прошедшего. На базе Сухумской первой школы проходит семинар по всем представленным направлениям в наших школах, то есть по всем предметам. Семинар обучающий, методический. На семинаре преподаватели рассматривают новые методики работы с тематическими планами, а также представляют новые учебники. Этот семинар проводится ежегодно в августе месяце перед началом учебного года. Каждый год появляются новые методики, появляются новые направления, и обязательно перед началом учебного года мы должны своим преподавателям о них сообщать, чтобы преподаватели успешно могли их внедрять в нашу школу. Начался прием документов в медицинский класс Сухумской средней школы номер 1 имени Баграта Шинкуба. Заявки принимаются в Министерстве просвещения. Их могут подать ученики 10 классов различных школ Абхазии, которые планируют связать свое будущее с медициной. Кандидатов зачислят по результатам собеседования. Обучение в профильных 10-11 классах позволит учащимся углубленно изучать профильные дисциплины и заранее подготовиться к дальнейшему профессиональному образованию. Проект реализуется при поддержке Министерства просвещения. Делегация Республики Башкортостан во главе с премьером-министром Андреем Назаровым посетила 26 августа в Сухумский кафедральный собор. В дар собору была преподнесена святыня, икона святых преподобных Сергия Родонежского и Серафима Саровского. Делегацию сопровождали премьер-министр Абхазии Владимир Дылба и спикер парламента Лаша Ашуба. Профессиональные бариста из разных стран собрались в Сухуме на первом кофе-фесте «Кофейная волна» угостить жителей и гостей республики своими напитками и поделиться опытом. Праздник посетили Бадрагунба и Сергей Кириенко, а также послы из Никарагуа и Венесуэлы, чтобы насладиться вкусами терпких напитков, приготовленных профессионалами. На кофейном празднике побывала и наш корреспондент Ирина Богатыля. Кофе по-сухумски давно стал одной из визитных карточек страны, частью нашей культуры, общения и гостеприимства. На площадке собрались 12 кофеен со всей республики, а также 16 фермерских хозяйств. Специально для события привезли по 50 килограммов зерна из Венесуэлы и Никарагуа, хотя многие участники использовали также классический бразильский кофе. Это в первую очередь, мне кажется, атмосфера, в которой
может дать наша набережная и чашка кофе у нашей прекрасной набережной. Я думаю, это в целом не просто про напиток, а про настроение, про атмосферу, который может дать тебе этот напиток, и заведения, которые угощают этим напитком. Аромат свежесваренного кофе разносился по всей набережной под мелодии группы «Живая Венесуэла», исполнявшей традиционную музыку на флейте, куатро и гитаре. В дополнение к напиткам гости дегустировали локальную экопродукцию – мед, сыры, джиндюх, пастилу и многое другое. О секретах натурального меда рассказала семейная пара Сергей и Мария Вроровы, переехавшие в Абхазию 10 лет назад. И мы представляем линейку эко-меда. Эко-мед – это понятие подразумевает новую планку качества меда. Все мы знаем, что мед должен быть без сахара. Но кроме этого мы обнаружили такое массовое явление, как перегрев меда. Это когда действительно уникальный, качественный мед без добавок просто перегревают во время фасовки в пластиковые бутылки. Наш мед полностью залит методом холодной фасовки. Это означает, что в нем сохранены все ферменты и вся биологическая целостность. И он является очень, скажем так, он является по-настоящему целебным. Фестиваль посетил глава республики Бадрагунба, первый замруководитель администрации президента России Сергей Кириенко вместе с послами с Венесуэлы и Никарагуа. Гости оценили разные способы обжарки и заваривания зерна. Посол Никарагуа подчеркнула, что для ее страны кофе – это ключевая часть национальной идентичности. Мы очень рады и приветствуем организацию такого мероприятия здесь, в Абхазии, в прекрасном городе Сухуми. Мы хотели бы поблагодарить администрацию президента Абхазии, а также российскую платформу «Страна возможностей» за предоставленную возможность организовать такой дружеский диалог, связанный с культурой кофе, и который поможет развивать и далее международное сотрудничество. Праздник запомнился и трогательным личным событием. В этот день свое 85-летие отметила Рима Султанян, воспитательница Сергея Кириенко в детском саду номер 3. Ее племянница Серафима Хиладзе вместе с командой подготовили к дате документальный фильм о детстве политика и людях Сухума того времени, который вручили прямо на фестивале. Я его очень любила, и до сих пор эта любовь у меня сохранилась. И человек он был хороший, он понимал хорошее. И так вот наш, любовь осталась. Первый фестиваль «Кофейная волна» объединил жителей республики и туристов. Организаторы пообещали, что праздник станет ежегодной теплой традицией, которая из раза в раз будет собирать друзей на берегу моря за чашечкой любимого напитка. Ирина Богателя, Раму Камки, Абхазское телевидение. Финальный концерт международного фестиваля «Музыка гордых» прошел в Сухуми 26 августа. И эта дата была выбрана не случайно. В день признания независимости Абхазии и Российской Федерации проведение фестиваля патриотической песни на главной площади республики стало символом нерушимости дружбы двух народов. Из более чем 2000 заявителей свыше 100 участников представляли Абхазию. А 3 из них стали победителями в своих номинациях. Программа фестиваля объединила артистов России и Абхазии. Репортаж Аэлиты Арутюнян. Гала-концерт международного фестиваля конкурса «Музыка гордых» – большое событие, на которое собралось множество людей, с нетерпением ожидавших начала концерта. Мы очень рады, что нам выдалась такая возможность, что мы попали к вам на праздник именно в Абхазии, на День независимости. Мы уже из года в год сюда приезжаем и точно знаем, что 26 августа Республика Абхазия защищает для себя самый, наверное, главный праздник 2008 года – это День независимости республики, и мы целенаправленно в этот день отмечаем вместе с абхазским народом.
Участников, гостей и организаторов фестиваля приветствовал глава государства Бадрагунба. В своем выступлении президент отметил историческое значение 26 августа 2008 года, дня, когда Российская Федерация признала независимость Абхазии. Бадрагунба подчеркнул, что Абхазия должна бережно хранить достигнутое и помнить тех, кто отдал жизнь за свободу страны. Он также выразил благодарность России за поддержку Абхазии и подчеркнул важность дальнейшего укрепления государственности, развития экономики и сохранения единства народа. Президент отметил, что Абхазия продолжит последовательно добиваться расширения международного признания. В этот день мы с особой благодарностью вспоминаем наших лидеров Владислава Григорьевича Ардзинба, под руководством которого наш народ одержал победу в Отечественной войне народа Абхазии и отстоял независимость нашей государственности. Вспоминаем Сергея Васильевича Багапш, с именем которого неразрывно связано признание независимости Республики Абхазия. Мы с глубокой благодарностью вспоминаем поддержку России и ее народа, оказанную Абхазии в один из сложнейших моментов нашей истории. Особо высоко ценим историческую ответственность, проявленную руководством Российской Федерации в лице Владимира Владимировича Путина и Дмитрия Анатольевича Медведева. Сергей Кириенко, первый зам руководителя администрации президента России, зачитал приветственный адрес Владимира Путина к участникам фестиваля «Музыка гордых». Президент России отметил символичность его проведения в День международного признания независимости Абхазии. Несомненно, в названии фестиваля заложен глубокий смысл. Абхазии действительно есть чем гордиться. Отстояв в тяжелой борьбе свое законное право на свободу и суверенитет, она последовательно совершенствует свои государственные институты, укрепляет экономику и социальную сферу, вносит вклад в обеспечение региональной безопасности и стабильности. Россия и впредь будет оказывать абхазским партнерам всестороннюю поддержку на этих направлениях, в том числе и в сохранении и обогащении национальной культуры Великой Абхазии. Сергей Кириенко добавил, что в 2008 году Абхазия подтвердила, что выбрала путь самостоятельного развития, а Россия заявила всему миру, что готова стать рядом и защищать этот выбор. Он также отметил, что Абхазия тоже поддерживает выбор народа России, в том числе в зоне специальной военной операции, в которой принимают участие добровольцы. Наши воины и в 93-м, и в 2008-м, и сейчас в зоне специальной военной операции воюют за право самостоятельного выбора, за право говорить и петь на разных языках, на своих родных языках, как это будет происходить сейчас на площади Свободы в гордом городе Сухум. Бадрагунба и Сергей Кириенко вручили награды финалистам международного фестиваля конкурса «Музыка гордых» в 2 номинациях. Президент Абхазии вручил награду участнице группы «Вереница» Варваре Лаптевой, победившей в номинации «Голоса народов России». Первый заместитель руководителя администрации президента России Сергей Кириенко вручил награду победительнице в номинации «Голоса Абхазии» Валерии Перцхелия. Большая честь получить такую награду. Это моя первая награда, вот такая большая. И я была очень рада выступать на таком прекрасном празднике перед таким большим количеством людей. Это невероятно. Я получила огромное удовольствие. Это огромная ответственность, и это было очень неожиданно и неожиданно приятно. Передо мной открылось очень много возможностей, открылись двери, и я понимаю, что теперь я смогу заявить о себе и дальше, и за пределами своей страны. Исполнители радовали зрителей своими выступлениями. Среди них дуэт «Лепнина», Султан Лагучев, Близкий, Беовульф. Очень приятно и отрадно знать, что из более 2000 заявителей более 100 прошли
были от Абхазии, и из них 3 победителя. Мы знаем, что наша талантливая, яркая молодежь теперь может проявляться и выходить на новый международный уровень. Победители этих номинаций будут выпускаться теперь на радио музыки гордых, и мы очень надеемся, что они приобретут популярность и будут известны как на территории Абхазии, так и на территории России. И очень отрадно, что звучат песни на русском языке, на абхазском, что подчеркивает нашу нерушимую связь между нашими странами. Действительно, людей пришло больше, чем мы вообще могли даже планировать. Мы очень рады, что победителей нашего музыкального конкурса и признанных звезд и Абхазии, и России публика встречает с овациями очень тепло, горячо. Выступление группы «Любе» в Абхазии стало для коллектива особенным, поскольку музыканты впервые выехали с фестивалем за пределы России, отметил лидер группы «Народный артист РФ» Николай Расторгуев. Он также высоко оценил абхазское гостеприимство и выразил надежду на то, что фестиваль порадует зрителей фестиваля «Музыка гордых». И то, что мы здесь сегодня, в Абхазии, это замечательно, тем более в такой день, в день объявления независимости Абхазии. Вот, это для Абхазии огромный большой праздник. Вот, и то, что мы здесь с фестивалем, это, наверное, очень хороший знак. Вот, поэтому нам очень приятно здесь находиться. Исполнители вкладывают душу в каждое свое произведение, а зрители, чувствуя эту искренность, надолго запомнят такое торжество. Атмосфера тепла и радости полностью заполонила площадь Свободы, освещаемую ярким светом прожекторов. Масштабный фестиваль «Музыка гордых» завершился выступлением группы «Любе». Николай Расторгуев исполнил самые знаменитые песни, которым подпевали тысячи людей, собравшиеся на площади Свободы. Аэлита Арутюнян, Константин Парулуа, Абхазское телевидение. И в конце выпуска информация о погоде. 27 августа в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода. Временами возможны кратковременные осадки и гроза. Температура воздуха ночью плюс 17-22, днем плюс 24-29 градусов. Температура морской воды плюс 26. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго. До встречи в эфире.